пациентка 56 лет с гипертонической болезнью. Помимо высоких цифр артериального давления, также ее беспокоит частый сухой кашель. Она обращалась и к пульмонологу, и к лор-врачу, но каждый из них свою патологию не выявлял. Но из анамнеза известно, что в плане гипотензивной терапии она принимает Диратон плюс, то есть терапию, состоящую из 2 таблеток – лизинаприл плюс индопамид. А как известно, прилы, эналаприл, периндаприл, лизинаприл, рамиприл, ингибиторы у некоторых пациентов могут вызывать сухой надсадный кашель. И в данном случае необходимо отменить ингибиторы РПФ и перейти на сортаны. Валсартан, телмисартан, лозартан, азилсартан. И когда мы поменяем и скорректируем терапию, то есть данная симптоматика в виде кашля нивелируется, пройдет самостоятельно.